В общем, такая фигня. 3 месяца назад делали ходовку передка на ЦРВ РД-1 кузов. И через 3 месяца, 2 месяца при повороте руля заскрипело что-то там. Но я думаю, это шаровые. Ну, разберем, посмотрим, что с ними. И что характерно, проверяешь, люфта нет на них. Вот только скрип начался. Так, ну снял пыльник с нижней шаровой. Что-то тут вроде не разбитая, она туго еще ходит. А смазки тут что-то мало совсем. Вот не знаю, то ли новую поставить, то ли смазки сюда набить и еще поездить. Так, сегодня второй рычаг разобрал на левой стороне. Тут получается нижняя шаровая как бы не разбитая, туго ходит. Сейчас сниму пыльник, посмотрю, что там. Ну, в общем, смазал я ее. Сейчас собираю, ставлю. Там посмотрим, будет скрипеть, не будет. Если будет, то, ну все, новое поставим.